Друзья, всем привет! Мы стоим напротив театра мимики и жеста. Да-да-да, вы все правильно поняли. Здесь играют только глухонемые актеры. И буквально через несколько минут на сцене этого театра по одноименной повести Пушкина будет премьера «Пиковой дамы». Мне стало интересно, а как это вообще? Театр без слов. Пушкин без слов? Ну что ж, пойдемте внутрь и вместе посмотрим. Перед нами главный режиссер театра мимики и жеста Александр Савельев. Александр, пару слов о предстоящей премьере. Всем привет! У нас сегодня 6 сентября, день выборов и вместе с тем день премьеры в ТМЖ «Пиковая дама» Александр Сергеевич Пушкин, режиссер Александр Сергеевич Буслаев, очень талантливый, обаятельный режиссер, который поставил такой же талантливый, обаятельный спектакль, на который мы всех рады встретить, пригласить, и чтобы зрители порадовались. Правда ли, что будут принимать участие только глухонемые актеры? Как это будет? Это неправда. Объясню почему. Потому что в этом спектакле мы сделали эксперимент. Наш режиссер привлек дикторов, которые обычно сидят напротив спектакля и озвучивают реплики глухих актеров, которые излагают на жестовом языке. В этом спектакле они непосредственно действующие лица. И поэтому дикторов вы не увидите во время спектакля, но они будут внутри спрятаны. Хорошо, а можете сказать сами что-нибудь на жестовом языке? Давайте фразу. Друзья, всем привет! Спасибо, Александр. Спасибо вам. Пожалуйста, приходите все к нам. ТМЖ. Если она выпадет себе, то ты получаешь вторую карту, у тебя 2 бокала шампанского. А если нет, То все. то ни одного, да? То ни одного.